Знакомьтесь, это мой кот. Он со мной прошел всю мою жизнь. Когда я еще был лишь зародыш утроб, в нашем доме завелся маркиз. Я давила его ходунками, так бок о бок мы вместе росли. Но аллергия легла недавно вдруг между нами, хотя, честно, ничего не изменилось. Ты мешал мне играть на укулеле, если плакала, ты утешал. Ты был со мной каждый день, и я сейчас в самом деле еще не знаю, как жить без тебя.